В общем, есть список вещей, которые нужно успеть за жизнь. Давайте проверим, сколько мы уже успели сделать. Загибай палец, если ты дочитывал книгу до конца. Ты катался на велике. Ты водил машину. Ты был на концерте. Ты видел снег. Ты выступал перед публикой. Ты катался на поезде. Ты играл на каком-нибудь музыкальном инструменте. Ты научился готовить. Ты подписывал договор. Ты летал на самолете. Ты участвовал в выборах. Ты женился. Ты зарабатывал деньги. Ты закончил школу.